Всем доброе утро. Passat SE. Вот такой красавец. Все работает идеально. Произвели замену антифриза. Произвели замену датчика охлаждения. Произвели замену температуры двигателя. Датчика, он находится там. Приси обе датчика. Произвели заправку кондиционера. Обслужили полностью автомобиль, устранили все проблемы, которые есть. Машина грелась постоянно. Вот такое бывает, друзья. К сожалению, удары, когда в машине присутствует, машина пригнана с Америки, бывает, датчики ломаются или струсились. Клиент обратился, устранили проблему, он будет доволен. Сейчас будем ему звонить, отдавать машину. Кто не знает, у нас есть электронная диагностика последнего поколения. Самая последняя версия, обновление есть полностью. Вот такой красавец, такое прекрасное утро. Просто утро замечательное. Машинка работает просто, приятно смотреть, когда ты все сделал настолько хорошо. Друзья, если вы не любите свою работу, я вам скажу так, лучше не занимайтесь ей. Саша покажет, что мы меняли. Вот так он обломался. Всего лишь. И все. И вся машина. Из одного датчика можно спалить мотор. К сожалению. Вот так. Все работает шикарно. Все замечательно. Всем хорошего дня. Да, мы меняем еще масло. Меняем фильтра. Так что, кому надо произвести замену, приглашаем к себе. Будем рады вас видеть. Хорошего дня, до новых встреч. Подписываемся на канал, не забываем, ставим лайки.